На перший погляд, мілове це звичайне село. Насправді, поселення поділене між двома державами. Кордон проходить вздовж вулиці Дружби народів. Непарні номери Україні, парні Росії. Втім, міждержавні непорозуміння лишаються. Українська митниця знаходиться на території російського елеватора, а російський м'ясокомбінат в Україні. Міловчани звикли до свого прикордонного становища і живуть немов між двома світами або одразу в обох. У деяких районах селища кордон стає настільки нечистим, що навіть сусідні будинки можуть належати різним державам. Олександр, житель Мілового, погодився провести екскурсію по тих місцях, про які знають лише в таємничні. С левой стороны вот этот забор э, кирпичный, это территория ЧК. А с правой стороны это территория Украины. Вот эта тропинка, по которой, можно сказать, контрабандистная, контрабандная тропинка. Это гараж российский. Уперлись. Вот туда, если идти дальше по тропинке, тут попадем на территорию России. Это российский дом с правой стороны. Называется дом МПС. Вот это мы на Украинской, это улица Украинская, называется Оборонная. Это мы здесь, вид, вид на Украинскую территорию, машина стоит с украинскими номерами. Это российская железная дорога, у нас нет это электричка, кстати. Это все территория, вот это, там, где... это весовая, было раньше здесь российское предприятие, называлось Кориандр привозили кориандр тут стояли склады стояли веялки, селки всякая всякая такая вон знак видишь этот пограничный А крайний дом тут белый это ну украинский дом считается хотя он полдома получается на территории украины полдома получается на территории россии а кто его знает на какой мы территории стоим мы сейчас на нейтральной стоим. Как раз таки точка, которая не, не, скажешь, какая, какая она. У меня жена гражданка России, дети граждане России, один я гражданин Украины. Ну, получилось так. Работал на Меловском предприятии, получил квартиру, остался в этой квартире жить. И получилось, что я гражданин Украины, а жена гражданка России. Друзья у меня тоже такие, все такие семьи. Друг гражданин России, его жена гражданка Украины. В кармане вот гривни, вот гривни, а вот рубли. В перемешку лежат, <свят> лежат все. У нас же в поселке здесь два времени. Одно российское, одно украинское. В принципе, с друзьями мы все живем по российскому времени, поэтому у нас как-то даже вже не переспрашу, тому що у нас всі по російському рівні чуть. Втім, у міловому є підприємство, яке працює за українським часом. Хоч і знаходиться на межі двох держав. Це міловська перукарня, працівники якої щодня перетинають кордон, коли позичають ножиці в іншій частині залу. Це з радянських часів ще проходить в нас. І вийшло, що. Тут... Час тут, часто. Мене даже оночка спрашивала бабушка, ти більше любиш Росію чи Україну? Росія, бабуся, ти що. Мілавські діти, які виросли за часів Незалежності, чітко розрізняють Україну та Росію. У побуті говорять російською, але усвідомлюють, що вони українці. Я можу сказати, балакати по українській мові. Ми всі можемо. От у нас що? не наоборот у нас шо, у них что потом э, зачем нафиг э, мы говорим как, как но когда ну они говорят когда а мы чуть-чуть не -чуть по другому бывает сейчас просто курс выгодный, россиянам что покупать купили. ну они тут покупают скупаются там обувь все покупают одежду. Некоторые даже э, россияне открывают на Украине магазины. У нас тут э, в некоторых магазинах вот у тебя рубли, да? Ты пошел, например, в какой-то магазин и а Авариша, можно за рубли? Они говорят Да. Все, рад, покупают. Mm. Вообще на Украине больше принимают рубли, чем на России. На России тоже нормально. В 2005 году на залізницею збудували мист. Та якому мешканці мають перетинати кордон. Місцеві задоволені таким рішенням, тому часто про прикордонні правила та ходять через колії. За по території Росії. Я сиджу і дивлюся в чуже небо з чужого вікна. І не бачу я жодну знайому зорю. Яблука всіма дорогами туди-сюди. Вернулся и не смог раздивиться следы. Но если есть в кармане пачка сигарет, значит все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет с серебристым крылом, что взлетая оставляет земле лишь На российской территории можно купить каву, кофе, российскую, в Москве, в за українські гривни – 150 рублей, або 37 гривень 50 копійок. Гривен.